Наследник из прошлого. Путь Волкова. К искуплению приготовьтесь к мощной истории о скрытой правде, неожиданной любви и высшей жертве ради семьи. Поставьте лайк, подпишитесь на мой канал и напишите в комментариях, случилось ли в вашей жизни случайная встреча, которая полностью изменила вашу судьбу. Часть 1. Шокирующее откровение. Двигатель Audi R8 затих с мягким рокотом перед скромным приютом на окраине города. Александр Волков, безупречно одетый в сшитый на заказ итальянский костюм, внимательно рассматривал через лобовое стекло это ветхое здание. Это было явно не то место, которое он привык посещать, но совет директоров настоял на его личном присутствии. Передача крупного пожертвования должна была существенно поднять имидж его компании в глазах общественности. Пока двое сотрудников выгружали коробки из багажника, Александр мельком взглянул на свои золотые часы. 5 минут, пара подписей на бумагах, и он вернется в свой офис на видеоконференцию с европейскими инвесторами. Все должно было быть просто, быстро и эффективно. Внутри приюта пахло резким дезинфектором и несвежим кофе. Пожилая женщина-волонтер вела его по узкому коридору, монотонно объясняя, какие услуги они предоставляют одиноким матерям из уязвимых слоев населения. Александр кивал механически, больше сосредоточившись на непрекращающемся потоке сообщений в своем смартфоне, чем на разговоре. «Сюда, господин Волков. Директор ждет вас в общем зале». Александр оторвал взгляд от телефона, входя в просторную, ярко освещенную комнату. Время словно застыло. Среди группы женщин, баюкавших своих младенцев, его взгляд наткнулся на до боли знакомую фигуру. Ее каштановые волосы были собраны в небрежный хвост, а те самые медовые глаза, что пленили его год назад, смотрели на него. Камилла. Увидев его, она смертельно побледнела. Инстинктивно она сильнее прижала к груди младенца, новорожденного, насколько мог судить Александр. Кровь застыла в его жилах, когда он заметил крошечную деталь на лице младенца. Ту самую характерную родинку под правым глазом, которую он наследовал от своего отца и деда. «Господин Волков», голос директора звучал приглушенно, словно из другого мира. «С вами все в порядке?» Александр проигнорировал вопрос. Его глаза были прикованы к Камилле, которая теперь отчаянно пыталась ускользнуть через боковую дверь. «Камилла, подожди!» Она замерла, ее плечи напряглись, но она не обернулась. Младенец издал тихий всхлип. «Когда?» Слово сорвалось с губ Александра низким рычанием, полным взрывной смеси эмоций. «Когда ты собиралась мне сказать?» Другие женщины в комнате почувствовали наэлектризованную атмосферу и начали незаметно уходить. Директор, осознав серьезность ситуации, последовала за ними, оставив Александра и Камиллу наедине. Камилла, наконец, повернулась, ее глаза блестели от невыплаканных слез. «Александр, Он мой?» Вопрос был излишним. Сходство было неоспоримым, но ему нужно было услышать это из ее уст. «Его зовут Самуил», — прошептала она едва слышно. «Ему 3 недели». Александр сделал шаг к ним, но Камилла инстинктивно отпрянула. Этот жест ударил его сильнее, чем физическая пощечина. «Почему?» В этом слове были годы упреков, замешательства и чистой боли. «У нас была совместная жизнь, Камилла. Почему ты так исчезла? Почему скрыла это от меня?» Одинокая слеза скатилась по щеке Камиллы. «Всё не так, как кажется, Александр. Есть вещи, о которых ты не знаешь. Вещи, которые...» Крик Самуила прервал её. Крошечный,
отчаянный звук. Камилла начала нежно покачивать его, не сводя глаз с Александра. «Не смей больше исчезать». Голос Александра смягчился, но сохранил свою интенсивность. «На этот раз я не позволю тебе уйти. Не без объяснений». Воздух между ними вибрировал от невысказанных вопросов и скрытых истин. Самуил постепенно успокоился на руках матери, не подозревая о драме, разыгрывающейся вокруг него. «Хорошо», — наконец сдалась Камилла, опустив плечи в жесте поражения. «Но не здесь. Не так!» — Александр медленно кивнул, доставая телефон, чтобы отменить все встречи на сегодня. Сейчас ничто другое не имело значения. Оба их мира только что безвозвратно изменились, и ответы, которые он искал, не могли ждать ни минуты. Часть 2. Раскрытие прошлого кофейня рядом с приютом была почти пуста в этот поздний час. Александр выбрал уединенный столик подальше от окон и любопытных взглядов. Камилла сидела напротив него. Самуил мирно спал в своем автокресле. «Кофе, пожалуйста». «Чёрный», — сказал Александр официантке. «Камилла? Просто воды, спасибо». Её голос звучал устало, покорно. Тишина между ними висела тяжелым грузом. Александр не мог перестать смотреть на Самуила, изучая каждую крошечную деталь его спящего лица. Было сюрреалистично думать, что всего час назад его самой большой заботой была видеоконференция с инвесторами. «Почему приют?» — спросил он сначала, избегая пока более трудных вопросов. Камилла нервно теребила бумажную салфетку. «Я там волонтерю, помогаю другим матерям, рассказываю им об основах ухода за ребенком, о юридических процедурах». Она остановилась, словно сказала слишком много. «И мы живем в маленькой квартире в паре кварталов отсюда. Это немного, но нам хватает». Александр сжал кулаки под столом. Мысль о том, что его сын родился в таких обстоятельствах, когда он мог обеспечить их всем необходимым, была мучительной. «Я пыталась связаться с тобой». Слова Камиллы прервали его мысли. «Когда узнала, что беременна». «О, неужели?» Ирония в его голосе была почти осязаемой. «И что же произошло?» «Потому что, насколько мне известно, ты просто исчезла в один день. Ни объяснений, ни записки, ничего». Самуил зашевелился во сне, и оба затаили дыхание, пока он снова не утих. Но все было не так просто. Камилла подняла взгляд, и впервые Александр увидел в ее глазах нечто большее, чем страх. Там была боль, а также гнев. Элеонора позаботилась об этом. Это имя упало как бомба между ними. Элеонора. Его бывшая невеста. Женщина, с которой он пытался построить жизнь после того, как Камилла покинула его. По крайней мере, такова была версия, которую он знал до сих пор. «Причём здесь Элеонора?» Она перехватила меня в тот день, когда я собиралась прийти к тебе в офис, чтобы рассказать о беременности. Камилла с трудом сглотнула, словно слова обжигали ей горло. Она показала мне ваши совместные фотографии, сказала, что вы помолвлены, что уже начали планировать свадьбу. Это было после того, как ты ушла. Александр подался вперед в замешательстве. Спустя месяцы, не судя по датам на фото, Камилла достала телефон, нашла что-то и протянула Александру. «Посмотри на дату в газете, которую Элеонора держит на этом фото с помолвки». Александр взял телефон и почувствовал, как земля разверзлась под ним. Дата на газете была за 3 месяца до исчезновения Камиллы. «Это невозможно! Я никогда...» У нее также были сообщения, электронные письма, продолжала Камилла, ее голос слегка дрожал. Она сказала мне, что если я посмею появиться в твоей жизни с ребенком, она позаботится о том, чтобы уничтожить мою карьеру, мою репутацию. Что у нее есть средства и связи, чтобы сделать это.
Александр провел рукой по лицу, пытаясь переварить всю эту новую, разрушительную информацию. Как он мог не заметить? Как он был так слеп? «Есть еще кое-что», — тихо добавила Камилла, глядя на Самуила. «Но я думаю, на сегодня этого достаточно». Александр кивнул, понимая, что это лишь верхушка айсберга. Глядя на спящего сына, он почувствовал, как внутри него растет яростная решимость. Он узнает всю правду, чего бы это ни стоило. Часть 3. Решимость отца. Вечер опускался на город, когда Александр припарковался перед скромным жилым домом, где жила Камилла. Самуил проснулся во время поездки, и его маленькие темные глаза с широко раскрытым любопытством наблюдали за всем происходящим. «Тебе не обязательно подниматься», — пробормотала Камилла, отстегивая автокресло. «Пожалуйста». Голос Александра звучал иначе, мягче, чем она помнила. «Мне нужно познакомиться с ним как следует». Камилла на мгновение заколебалась, прежде чем кивнуть. Лифт не работал, поэтому они поднялись по лестнице на 4-й этаж. Квартира была маленькой, но чистой, с несколькими детскими игрушками, разбросанными по гостиной. «Присаживайся», — указала Камилла на поношенный диван, баюкая Самуила. «Хочешь подержать его?» Александр почувствовал, как сердце колотится в груди. Дрожащими руками он взял малыша, которого предложила ему Камилла. Самуил пристально посмотрел на него, и на мгновение отец и сын изучали друг друга. «У него твои глаза», — прошептала Камилла, садясь рядом с ними. «И родинка». Александр нежно коснулся маленькой метки под правым глазом Самуила. «Как у моего отца и моего деда. Вот почему я не мог этого отрицать, когда он родился». Камилла слабо улыбнулась. «Он совсем как ты». Последовавшая тишина была тяжелой от сдерживаемых эмоций. Самуил играл с галстуком Александра, не обращая внимания на окружавшее его напряжение. «Почему ты не боролась?» — наконец спросил Александр. «Почему ты не настояла на встрече со мной? На том, чтобы сказать мне правду?» Камилла встала и подошла к окну. «У Элеоноры были доказательства нарушений в клинике, где я работала. Сфальсифицированные документы, измененные рецепты. Все сфабриковано, конечно, но достаточно убедительно, чтобы уничтожить мою карьеру. Мы могли бы встретить это вместе». «Как?» — Камилла обернулась, ее глаза блестели от невыплаканных слез. «Ты любил ее. Или я так верила. Каждый журнал, каждая газета показывали, как вы счастливы вместе. Успешный бизнесмен и идеальная наследница». Александр опустил взгляд на Самуила, который начинал засыпать у него на руках. «Я никогда не любил ее. Это была отчаянная попытка двигаться дальше после потери тебя. А теперь, чего ты хочешь, Александр?» Вопрос повис между ними, как грозовая туча. «Я хочу быть частью его жизни», — ответил он без колебаний. «Частью жизни вас обоих, если вы мне позволите. Это не так просто». «Я знаю», — сказал Александр, осторожно вставая и прижимая Самуила к себе. «Но впервые за долгое время я точно знаю, чего хочу. И я сделаю все возможное, чтобы добиться этого». Часть 4. Разоблачение замысла Элеоноры. В офисе Волкова стояла мертвая тишина. Александр методично просматривал файлы на своем компьютере. Было 3 часа ночи, но сон — это последнее, о чем он мог сейчас думать. На экране десятки старых электронных писем раскрывали сокрушительную правду. Его личный помощник, Марк, вошел в кабинет с папкой в руках. «Господин Волков, я нашел то, что вы просили. Записи службы безопасности за прошлый год». Александр взял папку дрожащими руками. Записи с камер видеонаблюдения подтверждали рассказ Камиллы. В тот месяц она пыталась встретиться с ним трижды
и каждый раз Элеонора перехватывала ее в вестибюле, эффективно блокируя любой доступ к нему. «Есть что-то еще, что мне нужно знать, Марк?» Помощник на мгновение заколебался. «Элеонора просила меня фильтровать ваши звонки и сообщения. Она говорила, что вы находитесь в состоянии сильного стресса, что вам нужно сосредоточиться на работе, и тебе никогда не приходило в голову упомянуть об этом мне. Она была вашей невестой, сэр. Я предполагал, что...» Марк замолчал, чувствуя себя неловко. «Простите, мне следовало подвергнуть это сомнению». Александр откинулся на спинку кресла, чувствуя полное истощение. Кусочки пазла, наконец, встали на свои места. Пропущенные звонки, сообщения, которые так и не дошли, срежиссированные совпадения, которые держали Камиллу на расстоянии. Его телефон завибрировал. Сообщение от Камиллы. У Самуила жар. Ничего серьезного. Но он очень беспокоен. Не раздумывая, Александр схватил пиджак. «Отмени все мои встречи на завтра, Марк!» Когда он приехал, в квартире Камиллы царила тьма. Она открыла дверь с Самуилом на руках, малыш тихо всхлипывал. «Тебе не нужно было приезжать. Я его отец». Эти слова все еще звучали странно на его губах, но они были правильными. Что говорит врач? Просто простуда. Я дала ему лекарство, но он не может уснуть. Камилла позволила Александру войти. Он протянул руки, и Камилла после секундного колебания передала ему ребенка. Самуил прижался к его груди, его маленькое тельце было горячим от лихорадки. «Я нашел доказательства», — тихо сказал Александр, нежно покачивая Самуила. «Всего, что сделала Элеонора. Электронные письма, подделанные фотографии, угрозы». Камилла в изнеможении опустилась на диван. «Это больше не имеет значения». «Это имеет значение», — твердо возразил Александр. «Потому что это значит, что ты никогда не переставала бороться за нас. А я был слишком слеп, чтобы это увидеть». Самуил, наконец, начал погружаться в сон. Его дыхание стало более ровным. Александр осторожно уложил его в кроватку, наблюдая за тем, как вздымается и опускается его крошечная грудь. «Что нам теперь делать?» — прошептала Камилла из дверного проема спальни. Александр повернулся к ней. В его глазах сияла решимость. «Мы собираемся наверстать упущенное время, если ты мне позволишь». Часть 5. Побег на свободу. Адвокат Александра, Лев Вайнштейн, был резким и грозным человеком, чей элегантный офис выходил окнами на деловой центр города. Марк Стоун, который десятилетиями вел юридические дела семьи Волковых, внимательно слушал, пока Александр объяснял катастрофическую ситуацию. «Вы понимаете всю серьезность этих обвинений?» — спросил Лев, поправляя очки и просматривая разложенные на столе документы. «Элеонора не просто случайный человек. У ее семьи мощные связи. Мне плевать, кто она такая». Александр вскочил, не в силах сдерживать бурлящую в нем энергию. «Она разрушила мою жизнь, манипулировала всем вокруг и скрывала от меня моего сына. И Камиллу», — тихо добавил Лев. Александр остановился у окна, глядя на раскинувшийся внизу город. «Мне нужно, чтобы вы подготовили все. Тесты на отцовство, документы о признании, все, что необходимо для защиты Самуила. А как же Элеонора? Я хочу, чтобы она заплатила за то, что сделала». Александр обернулся, его глаза горели холодным огнем. «Но сначала мне нужно все исправить с Камиллой». Звуковой сигнал телефона прервал разговор. Это было сообщение от Камиллы с фотографией Самуила, улыбающегося во время купания. Что-то дрогнуло внутри Александра, когда он увидел эту невинную улыбку.
«Я помогу вам», — сказал Лев, начиная собирать бумаги. «Но вы должны быть осторожны. Элеонора не будет сидеть сложа руки». Александр вышел из офиса со смесью противоречивых эмоций. Вина за то, что не заметил знаков раньше, ярость по отношению к Элеоноре и глубокое стремление вернуть то, что он потерял. На парковке у машины его ждала знакомая фигура — Элеонора. Она улыбалась, так же элегантно и расчетливо, как и всегда. «Александр, дорогой, неужели ты действительно думал, что я не узнаю? Нам не о чем говорить». «О, нам есть о чем поговорить». Элеонора сделала шаг к нему. «Ты думаешь, Камилла так легко тебя простит? Что она забудет? Как ты бросил ее?» «Я не бросал ее. Александр встретил ее взгляд. Его голос дрожал от сдерживаемой ярости. «Ты позаботилась об этом. Ты сделала все, чтобы прогнать ее. Я делала только то, что было необходимо». Элеонора сохраняла улыбку, но ее глаза оставались ледяными. «Мы были идеальной парой, Александр. Мы все еще можем ею быть. Ты больна». Александр достал телефон. «Здесь все доказательства того, что ты сделала. В этот раз у тебя не получится манипулировать ситуацией». Улыбка Элеоноры наконец дрогнула, сменившись проблеском страха. «Будь осторожен, Александр. Грязные войны всегда оставляют невинных жертв». «Это угроза?» «Это предупреждение». Элеонора повернулась, чтобы уйти, но остановилась. «Передавай привет маленькому Самуилу». Александр почувствовал, как кровь застыла в жилах. Упоминание имени сына из ее уст наполнило его страхом, которого он никогда не испытывал прежде. Ему нужно было защитить свою семью любой ценой. Часть 6. Укрепление уз. Александр приехал к Камилле с небольшим подарочным пакетом в руках. Звуки колыбельной доносились из-за двери, пока он ждал, когда она откроет. «Ты рано», — пробормотала Камилла, открывая дверь. Самуил спал у нее на плече. «Я принес кое-что для него». Александр протянул пакет, заметив темные круги под глазами Камиллы. «Трудная ночь». У него были колики. Камилла впустила его и направилась в детскую. Он почти не спал. Александр молча последовал за ней, наблюдая, как она осторожно укладывает Самуила в кроватку. Мобиль над кроваткой медленно вращался, отбрасывая мягкие тени животных на стены. «Это погремушка», — объяснил Александр, доставая подарок. «Мой отец подарил мне точно такую же, когда я был маленьким». Камилла взяла игрушку, ее пальцы случайно коснулись руки Александра. Контакт, хоть и мимолетный, пропустил электрический ток между ними. «Спасибо». Она положила игрушку рядом с кроваткой. «Хочешь кофе?» На крошечной кухне Александр наблюдал за тем, как Камилла готовит 2 чашки. Ее движения были механическими, словно она пыталась сохранить эмоциональную дистанцию, которая медленно рушилась. «Я говорил со своим адвокатом», — заметил Александр, дуя на горячий кофе, «о законном признании Самуила». Камилла заметно напряглась. «Нет нужды спешить. Это не спешка, Камилла. Это ответственность». Александр поставил чашку. «Он также предупредил меня об Элеоноре. Ты видел ее? Она нашла меня на парковке». Александр заметил, как Камилла побледнела. «Не волнуйся. У меня все под контролем». «Ты и раньше так думал?» — пробормотала она с горечью в голосе. Но крик Самуила прервал разговор. Александр вскочил первым. «Я пойду!» В комнате Самуил встретил его широко раскрытыми, полными слез глазами. Александр осторожно взял его на руки, вспоминая инструкции, которые он одержимо читал в интернете о том, как держать новорожденного. «Эй, чемпион!» — прошептал он, нежно покачивая его. «Не спится?» К его удивлению, Самуил начал успокаиваться.
Его крошечные ручки вцепились в рубашку Александра. Его глаза начали снова закрываться. «У тебя талант», — сказала Камилла из дверного проема. Ее лицо смягчилось при виде этой сцены. «Это инстинкт», — Александр продолжал укачивать Самуила. «Такое чувство, будто часть меня ждала этого момента всю жизнь». Камилла подошла ближе, поправляя одеяло вокруг малыша. На мгновение все трое оказались так близко, что Александр чувствовал тепло ее тела и ощущал мягкий аромат ее волос. «Я обещаю, в этот раз все будет иначе», — прошептала Камилла, ее голос дрожал от эмоций. Она подняла взгляд, и их глаза встретились. Впервые с момента их воссоединения Александр увидел в них проблеск надежды. Часть 8. Новый путь, новая семья. Камилла наблюдала из окна приюта, как Александр играется с Самуилом в небольшом саду. В течение последних 2 недель он появлялся здесь религиозно каждый день, не пропуская ни одного раза, посвящая часы изучению каждой детали жизни своего сына. «Он хороший отец», — заметила Мария, директор приюта, подходя с 2 чашками чая. «Видно, что он искренне старается». «Похоже на то», — согласилась Камилла, принимая чашку, но ее глаза не отрывались от сцены на улице. «Но...» — Мария мягко подтолкнула ее. «Но каждый раз, когда я вижу его с Самуилом, когда замечаю, как сильно они похожи...» Камилла замолчала, проглатывая комок в горле. «Я думаю о том, что мы потеряли из-за Элеоноры». В саду Александр расстелил одеяло на траве и показывал Самуилу книжку с картинками. Малыш лепетал, пытаясь схватить яркие страницы. «А что, если это случится снова?» Камилла повернулась к Марии. «Что, если я доверюсь ему и совершу ту же ошибку?» «Страх — это естественно, дорогая». Мария нежно сжала ее плечо. «Но он также может стать тюрьмой». Телефон Камиллы завибрировал. Сообщение от сестры. «Камилла, ты видела новости. Элеонора Волкова ушла в отставку со своего поста в семейной компании. Говорят, там какой-то скрытый скандал. Он борется за тебя», — продолжила Мария, заметив обеспокоенное выражение лица Камиллы. «Иногда прощение нужно не только другому человеку, но и нам самим». В саду Самуил начал плакать. Прежде чем Камилла успела пошевелиться, Александр уже поднял его, укачивая с естественной легкостью, которая казалась невозможной для того, кто только что познакомился со своим сыном. «Ему пора спать», — пробормотала Камилла, выходя в сад. Александр встретил ее усталой улыбкой. «Я знаю, я уже узнаю этот плач». Их пальцы соприкоснулись, когда Камилла забирала Самуила, и на мгновение никто из них не пошевелился. Время словно замерло, поймав их в пузырь, где прошлого и его ран не существовало. «Камилла», — голос Александра был мягким, почти мольбой. «Мы можем поговорить. Без стен, без страхов. Только мы», — она посмотрела на сына, который уже заснул у нее на руках. «Я не знаю, готова ли я». «Я понимаю». Александр поднял одеяло и книгу. «Но я хочу, чтобы ты знала, я не сдамся. Не в этот раз. Даже если Элеонора попытается разрушить нас, у нее больше нет власти над нами». Александр подошел ближе, нежно погладив Самуила по щеке. «Я представил все доказательства. Ее семья предпочла замять скандал, отстранив ее от дел». Камилла почувствовала, как что-то ослабло в ее груди. Узел, который был там так долго, что стал частью ее самой. Возможно, Мария была права. Возможно, пришло время позволить стенам начать рушиться. Что вы думаете о прогрессе Александра в завоевании доверия Камиллы? Готов ли он к этой ответственности? Поделитесь своими мыслями. Часть 9.
Восстановление доверия. Кирпич за кирпичом. Офис Элеоноры на верхнем этаже башни Волков Плаза стремительно пустел, когда туда вошел Александр. Сотрудники выносили коробки под бдительным присмотром охраны, в то время как сама Элеонора продолжала сидеть за своим столом. Такая же элегантная, как и прежде, несмотря на катастрофические обстоятельства. «Пришел позлорадствовать?» — бросила она, не поднимая глаз от документов, которые подписывала. «Я пришел убедиться, что ты усвоила урок», — сказал Александр, плотно закрывая за собой дверь. «Держись подальше от моей семьи». Элеонора наконец посмотрела на него, и на ее идеально накрашенных губах заиграла холодная улыбка. «Твоей семьи? Той самой, которую ты бросил ради меня? Той самой, которую ты заставила меня считать брошенной?» Александр положил на стол папку со всеми доказательствами ее манипуляций. Каждое подделанное письмо, каждое отредактированное фото, каждая леденящая душу угроза. «И чего ты добился?» Элеонора встала, обходя стол. «Камилла простила тебя. Она уже доверяет тебе». Александр сохранял непоколебимость, хотя каждое слово Элеоноры жалило, как отравленный кинжал. «Я здесь не для этого. Я здесь, чтобы предупредить тебя». «Ты предупреждаешь меня?» Элеонора рассмеялась, но в этом звуке не было ни капли веселья. «Дорогой, ты еще не видел, на что я способна. Если ты приблизишься к Камилле или Самуилу», голос Александра упал до опасного низкого тона, «я позабочусь о том, чтобы каждая компания в этой стране узнала твою истинную природу, твои беспощадные методы. И ты думаешь, это меня остановит?» Элеонора шагнула ближе, пространство между ними заполнил аромат ее тяжелых духов. «Ты всегда был таким наивным, Александр, таким легким для манипуляций. Больше нет, я на шаг впереди». Словно по сигналу дверь открылась, и вошел отец Элеоноры в сопровождении Льва, адвоката Александра. «Довольна, Элеонора?» — властно прогремел голос ее отца. «Соглашение подписано. Если ты предпримешь хоть что-то против семьи Волковых, последствия будут мгновенными». Элеонора заметно побледнела. «Папа!» Ни слова больше. Отец Элеоноры повернулся к Александру. «Даю вам слово. Моя дочь больше не вмешается в вашу жизнь». Александр кивнул, забирая папку со стола. Перед уходом он остановился в дверях и обернулся в последний раз. «Кстати, Элеонора, у Самуила мои глаза и улыбка Камиллы. Он идеален». В лифте Лев вручил ему финальные документы. «Дело сделано. Элеонору переводят в европейский филиал. Соглашение включает судебный запрет на приближение». Александр впервые за несколько недель глубоко вздохнул. Его телефон завибрировал. Сообщение от Камиллы с фотографией спящего Самуила в окружении игрушек. «Оно того стоило?» — спросил Лев, заметив его выражение лица. Александр улыбнулся, убирая телефон. Каждой секунды. Теперь оставалась самая сложная часть — восстановить доверие Камиллы. Шаг за шагом, день за днем, пока стены между ними окончательно не рухнут. Часть 10. Построение будущего. Шаг за шагом. Детская площадка была почти пуста в тот воскресный день. Камилла наблюдала со скамейки, как Александр осторожно везет коляску с Самуилом, рассказывая ему истории, которые малыш слушал с восторженным вниманием, словно понимал каждое слово. «Твой дед построил эту компанию с нуля», — мягко и терпеливо объяснял Александр. «Когда-нибудь она станет твоей, если ты этого захочешь». Камилла не смогла сдержать улыбки. Всего месяц назад мысль о том, что Александр будет так близок к Самуилу, ужасала ее.
Теперь же видеть их вместе казалось естественным, будто так было всегда. «О чем ты думаешь?» Александр сел рядом с ней, пока Самуил мирно дремал в коляске. «О том, как все изменилось. Элеонора, компания, мы». «Мы?» Александр посмотрел на нее пристально, но без давления. «Ты понимаешь, о чем я?» Камилла отвела взгляд в сторону парка. «То, как ты защитил Самуила, как противостоял Элеоноре, это было правильно». Александр наклонился вперед, положив локти на колени. «Я должен был сделать это раньше. Если бы только я заметил знаки...» Мимо пробежала группа детей, их смех наполнил воздух. Камилла представила Самуила через несколько лет, играющего в этом же парке, и Александра, обучающего его езде на велосипеде. «Мария говорит, что страх может стать тюрьмой», — пробормотала Камилла, вспоминая слова директора. «А ты что думаешь?» «Я думаю...» — Камилла сделала глубокий вдох, что, возможно, пришло время открыть некоторые двери. Глаза Александра засияли сдержанной надеждой. В этот момент Самуил зашевелился в коляске, размахивая крошечными кулачками. «Он проголодался?» — спросили они в унисон, а затем рассмеялись от совпадения. «Хочешь пойти к нам домой?» — предложила Камилла, удивляя саму себя. «Мы могли бы поужинать вместе». Лицо Александра озарилось улыбкой. «Я бы очень этого хотел». Когда они шли к дому, их шаги естественно синхронизировались. Камилла почувствовала, как что-то внутри нее сдвинулось. Трещины в стене, которую она построила вокруг своего сердца, становились все шире, пропуская лучи света, которые, как она думала, были потеряны навсегда. «Камилла?» Александр остановился перед зданием. «Спасибо». «За что?» «За то, что дала мне шанс стать частью этого». Он жестом указал на Самуила, на нее, на этот момент, который они разделили. Стать частью нашей семьи. Слово «семья» отозвалось в воздухе между ними, полное обещаний и возможностей. Камилла почувствовала, как ее сердце забилось чаще, но впервые за долгое время это было не от страха. «Идём», — просто сказала она, придерживая дверь. «Ужин сам себя не приготовит». И пока они поднимались по лестнице, а Александр осторожно нёс коляску Самуила, Камилла позволила себе представить другое будущее. То, где стены не были нужны, где любовь была сильнее страха. Часть 11. Настоящий дом любви. Телефон зазвонил в 3 часа ночи. «Александр!» Он вскочил, мгновенно узнав особенный рингтон, который назначил на звонки Камиллы. У Самуила сильный жар. Голос Камиллы дрожал. Лекарство не помогает, и он странно дышит. «Я уже еду». Александр одевался на ходу. «Вызывай скорую. Я встречу вас в больнице». Поездка до квартиры Камиллы пронеслась, как в тумане светофоров и пустых улиц. Когда он приехал, она уже ждала у входа с Самуилом на руках. Лицо малыша раскраснелось от лихорадки. Через секунды огни скорой помощи осветили улицу. Путь в больницу был напряженным. Парамедики постоянно проверяли жизненные показатели Самуила. Камилла вцепилась в руку Александра, как в единственный якорь реальности. «Бронхиолит», — объяснил дежурный педиатр после осмотра. «Это часто встречается у детей его возраста, но ему нужно остаться на ночь под наблюдением». Больничная палата была маленькой, но отдельной. Самуил отдыхал в специальной кроватке, подключенной к мониторам. Камилла отказывалась отходить от него ни на шаг. «Тебе нужно немного отдохнуть», — предложил Александр, но Камилла лишь покачала головой. «Я не могу».
Она приняла кофе, но не сводила глаз с сына. Каждый раз, когда он закрывает глаза, мне становится страшно. «Он в надежных руках», — сказал Александр, садясь рядом с ней. Их плечи слегка соприкоснулись. «И мы здесь, вместе». Часы тянулись медленно. Жар Самуила постепенно начал спадать, дыхание стало менее натруженным. Ближе к рассвету Камилла наконец поддалась изнеможению. Ее голова опустилась на плечо Александра. Он наблюдал за тем, как она спит, замечая морщинки беспокойства на ее лице и то, как ее рука все еще была протянута к кроватке Самуила даже во сне. Он осторожно снял ее туфли и укрыл своим пиджаком. «Спасибо», — прошептала она, не открывая глаз и прижимаясь ближе. «За что?» «За то, что ты здесь. За то, что не сдался». Солнце только начало проглядывать в окно. Когда Самуил проснулся, его взгляд стал более ясным и живым. Педиатр, довольный прогрессом, разрешил выписку на вторую половину дня. «Я отвезу вас домой», — сказал Александр, когда они собрали вещи. Камилла кивнула, и впервые за долгое время в ее взгляде не было сомнений, только доверие и что-то еще. Что-то, чему ни один из них еще не дал имени. Часть 12. Со здания нашего дома Александр припарковал машину перед домом, в третий раз проверяя маленькую коробочку в кармане пиджака. После недель планирования он, наконец, нашел идеальный момент. Лифт, чудом работавший в тот день, доставил его на 4-й этаж. Еще из коридора он услышал смех Самуила. Этот звук стал любимой мелодией его будней. Камилла открыла дверь с теплой улыбкой. Самуил ползал по гостиной, догоняя музыкальную игрушку. «У меня тоже есть кое-что для вас», — сказал Александр, наклоняясь, чтобы поднять Самуила, который тут же попытался схватить его за галстук. «Можем мы поговорить?» Камилла кивнула, хотя Александр заметил вспышку беспокойства в ее глазах. Они сели на диван, Самуил играл между ними. Эти последние месяцы были... Я бесконечно благодарен за них, Камилла. «Александр, дай мне договорить, пожалуйста». Он вытащил маленькую коробочку из кармана. «Это не то, что ты думаешь». Внутри лежали 2 сверкающих золотых ключа. «Что это?» — спросила Камилла, беря один из них. Ее лоб нахмурился в замешательстве. «Но я выкупил дом моих родителей». Александр улыбнулся, видя шок на лице Камиллы. «Тот самый дом, где я вырос, где я сделал свои первые шаги». Камилла провела пальцами по ключам, заворожённая их блеском. «Это в 10 минутах от приюта», — продолжил Александр. «Там огромный сад, просторные комнаты и лучшая игровая, о которой только может мечтать ребенок. «Александр, мы не можем!» «Не, это не давление», — мягко прервал он. «Это выбор. Дом принадлежит Самуилу. Юридически он оформлен на его имя». Взгляд Камиллы переместился с ключей на Самуила, который теперь спокойно лежал на коленях отца. «Почему дом твоих родителей?» «Потому что именно там я был по-настоящему счастлив. Потому что я хочу, чтобы у нашего сына были такие же чудесные воспоминания, как у меня. И потому что...» Он глубоко вздохнул. «Это единственное место, где я могу представить жизнь нашей семьи». Самуил зевнул, не подозревая о важности момента. «А второй ключ?» — наконец прошептала Камилла. «Он твой, если ты этого захочешь. Без условий. Только искреннее обещание, что, несмотря ни на что, мы всегда будем семьей для Самуила». Камилла взяла второй ключ. Ее пальцы коснулись пальцев Александра. Этот контакт пропустил знакомый ток, соединяя все, чем они были, все, что потеряли,
и все, что теперь могли обрести вновь. Дом родителей Александра был именно таким, каким его помнила Камилла. Величественный, но уютный, с каменными стенами и большими окнами, пропускавшими теплый вечерний свет. Проходя по пустым комнатам с Самуилом на руках, она чувствовала, как воспоминания нахлынули на нее ласковым приливом. «Здесь я встретил тебя», — сказал Александр, остановившись на пороге главной гостиной, вспоминая ту рождественскую вечеринку компании. «Ты пролил пунш на моё платье», — улыбнулась Камилла. Воспоминание было таким ярким, будто это случилось вчера. «И одолжил мне свой пиджак». Александр подошел ближе, его глаза сияли ностальгией. «Ты так его и не вернула. Он все еще у меня». Признание сорвалось с губ почти шепотом. Самуил зашевелился на руках матери, потянувшись к отцу. «Это будет твоя комната, чемпион». Александр открыл дверь в просторную комнату с видом на сад. «Мой отец расписал эти стены для меня, когда я был маленьким». Камилла рассматривала поблекшие фрески с животными и деревьями. «Они прекрасны. Мы можем все переделать». Александр повернулся к ней. «Сделать это пространство нашим». Слово «нашим» повисло в воздухе, бросая вызов идее снова довериться, снова полюбить. Но здесь, в этом доме, полном воспоминаний и обещаний, ее страхи казались меньше. Мария была права, пробормотала она, подходя к окну. О чем? О том, что страх становится тюрьмой. Камилла повернулась к нему. Я так боялась снова страдать, что чуть не упустила шанс быть счастливой. Александр осторожно опустил Самуила на ковер, и малыш немедленно начал исследовать новую обстановку, абсолютно довольный. Философское заключение. Говорят, что самая темная ночь перед рассветом, а самый крепкий дом строится на фундаменте из прощения. Александр Волков нашел свое истинное богатство не в акциях и счетах, а в крошечной родинке под глазом сына и в теплом взгляде женщины, которую он едва не потерял. Камилла поняла, что стены защищают от холода, но они же мешают свету проникнуть внутрь. Их история — это не просто сказка о миллионере, это притча о том, что искупление возможно для каждого, кто готов сбросить доспехи гордыни и признать: любовь — это единственный дом, в котором стоит жить. Что вы думаете о размышлениях Камиллы о страхе? Как этот новый дом повлияет на их семью? Поделитесь своими мыслями ниже.